Всем привет! Сегодня мы играем в Unturned, и в этой серии я вас научу, как делать костер. Это очень легко. Так, давайте. Для начала нам нужна кирка. Кирка есть на военной базе, но ее можно, в общем, везде найти. Ломаем камень. Вот камень выглядит вот так. Давайте его сломаем. И так. Ну, собираем камни. Вот, мы собрали камни. Вот, из них мы сделаем стоуни. Так, переделали это. Вот, и у нас вот такая штука получилась. Ну, сколько мы вот с одного камня приходит 3 таких штучки. Так, теперь нам понадобится топор, чтобы срубить дерево. Молотком, рукой, как в Майнкрафте, нельзя срубить дерево. Можно только топором. Да, только топором, и все. Дерево сломалось, и мы подбираем только палочки. Вот. Все, я собрал нужное количество палок. Давайте приступим. Так, сначала ложим палки. У нас такие прям... Нам они вообще не нужны. Ну, теперь ложим стоуни. И вот у нас получается такой костер. Нажимаем крафт, и у нас получается костер. Я сделал 2 костра. Давайте поставим вот здесь вот. И все. В этой серии я также научу, как жарить мясо. Ее так нельзя есть. Опа. Сейчас меч поставлю. Убежала дичь. Так, его так нельзя есть, потому что прибавится радиация. Надо обязательно пожарить, чтобы, вот, допустим, я так отошел от костра. Я не смогу мясо пожарить. Чтобы пожарить мясо, надо найти костру и нажать крафт. Видите, тут нет такого. Ну, как бы огонек нарисован. А я вот так подхожу, нажимаю крафт, тут огонь. Нажимаю на этот огонь. Тут огонь появляется. И перетаскиваем правой кнопкой мыши сюда, и у нас получается жареное мясо. Скрафчим это. Скушаем нашу добычу. Все. Вкусно. Костер также на F включайте. Его лучше так не оставлять, потому что он может прогореть полностью. И так вот такие вот камушки останутся только. Все, на этой серии закончено. Ждите новые серии. Я в следующей серии буду показывать, какое самое сильное оружие против зомби. Всем пока.